Кількість ганебних призначень чиновників нової влади зашкалює цю гучну заяву. Проголосив лідер громадського руху Третя Українська Республіка Юрій Луценко. Особливо він наголосив на небезпеці таких призначень у силові структури. Більш детально про це сьогодні запитаємо у відомого журналіста-розслідувальника редактора сайту УРД Станіслава Речинського. Доброго ранку, пане Станіславу. Чи Добре. погоджуєтеся ви з такою оцінкою Юрія Луценка? Да, я могу согласиться, только у меня нет уверенности, что господин Луценко сам не приложил руку к этим назначениям. То есть понятно, что Аваков человек очень далекий от милиции, и ну, его очень легко убедить в том, что данный там, генерал милиции является суперпрофессионалом, суперчестным, и его надо назначать. К чести Авакова надо э, признать, что он понял, что его в самом начале уже несколько раз обманули, и часть своих же назначений он отменил, в частности по Одесской области. Ну, конечно, остаются одиозные фигуры вроде начальника ГАИ нынешнего, по которому как бы, компрометирующих материалов было еще. Много при Кучме, и потом столько же и при Ющенко. Но сейчас он выплыл вновь, как пострадавший от прошлой злочинной влады. Можно докладнее сосредоточиться на этой истории? Какие это были материалы? Материалы о незаконных штрафплощадках, которые создавал этот товарищ. О, о легализации ворованных автомобилей. То есть ну, полный набор. Эти факты еще неизвестны, что у нас нет новой свежей крови, которая б бы способна быть достаточно э, эффективной и профессиональной. Почему заменим одне на інше? Ну, а кого брать? А где их брать, таких вот честных, неподкупных и профессиональных? То есть основная беда новых назначений в том, что в них нет системы никакой. Нет системы отбора на, кадр, на руководящие должности. По моему мнению, например, в МВД нужно было брать, конечно, по нескольким признакам. То есть, во-первых, минимальный уровень коррупции, потому что э, говорить о полном отсутствии участия в коррупционных схемах схемах милицейского генералитета это нереально. Они... А как его вызначить этот а минимальный уровень да, данных умов? Ездить посмотреть дом. Ну, в конце концов, можно посмотреть имущество. То есть, это уже вам уровень. Кто бедненький? Совершенно верно, да. Те, кто более-менее живут в таких условиях, ну вот генерал Маскаль, например, ну никто же не может ему предъявить там каких-то дворцов, межегорье или еще чего-то. Евдокимов, недавно назначенный первый зам, тоже я не слышала его о дворцах и пароходах. Скажите, а насколько реальный для нас грузинский вариант, когда всех треба звільнити, а потом набрать снова чистых, сумлинных людей? Дело в том, что Грузия проводила эти реформы в мирное время. У них уже отшумела война. То есть уже были распущены незаконные военные формирования Амхидриони, Нацгвардия. И в спокойной обстановке они могли это сделать. Нас, безусловно, это ожидает. Но тогда, когда у нас будут решены проблемы с внутренним врагом, с внешним врагом, я имею в виду Россию, и с внутренними опасностями, под которыми я подразумеваю всевозможные отряды самообороны, правый сектор и тому подобное. Давайте продолжим тогда по силовому блоку, начнем с військовых. Что вы тут можете сказать? По э, мнению моих как бы, источников в армии, Тенюхам очень недовольны, как человеком э, с одной стороны, недостаточно решительным, с другой стороны, прошу прощения, уже человеком в возрасте. И не в это время и не такой человек должен был бы возглавлять Министерство обороны. То есть померкованность в данном контексте на Е плюсом? Это дело не в померкованности, а в быстроте реакции. И вот. адекватные ответы на вопросы. Да. Часу. Так. Кроме того, в Министерстве обороны первым делом нужно было бы провести очень тщательную работу военной контрразведки на предмет выявления источников утечек, потому что утечки такие есть. Первый же план Генштаба по движению украинских войск в тот же день с интервалом несколько часов был известен в России. Якраз до цього хотілося б додати про експорт сепаратизму і тому того, як цим можна зарадити. Чи мають тут бути задіяні не лише, скажімо, прикордонники, а ще хтось, можливо, більш жорстко має реагувати нашим ЗС, зокрема на ці заяви російських політиків. Я зараз до того веду, що маємо можливість подивитися приклад того, до чого договорився, наприклад, усім відомий Володимир Жириновський на одному із російських каналів. Давайте послухаємо приклад того, що він сказав. Власне, прошу. В апреле, как подарок мне дню рождения, 25 апреля, он вернется в Киев. На танках, десантные самолеты, как угодно. Но он вернется в Киев и никаких выборов 25 мая не будут. Будут аресты, все правительство ценюка, будет сидеть в тюрьме. Будет Киевский военный трибунал. Их привлекать за измену Родине к расстрелу. Визницы поставить нужно там, где Нет, они ну, враг, совсем... власть свергали. И все это украинское правительство повесить там на столбах, на Майдане. Вот это Майдан чем закончит. остальных Магадан. Крым отделяется, входит в состав России. Потом Харьков, Донбасс, Николаев, Херсон, Запорожье, Луганск, Одесса, Приднестровье. Все в состав России. Русские земли. Прошу, пана Станислава, ось це говорять наші сусіди. А, як повинно це реагувати МЗС? Ну, там, до речі, також не дуже багато оновилося складу. Ну, МЗС, на мой взгляд, ведет себя вполне адекватно, и здесь главное не скатываться на уровень российского мида, который позволяет себе риторику совершенно в духе времен, даже не то, что холодной войны, а там сталинских времен. То есть крайне агрессивная, хамская и... Ну, в наше время совершенно недопустимое. Э, насчет реакции на подобных клонов э, типа Жириновского, мне кажется, что как раз реагировать надо вообще поменьше, потому что явно, что нас раскачивают, нас пытаются ну, эмоционально торкнуться. Да, мы и так раскачаны уже на протяжении четырех месяцев. А сейчас, если слушать э, каждую обезьяну э, в, на телеэкране, то можно и с ума сойти. Это вредно. Давайте далее пробежим еще по персоналиям. Прокуратура, СБУ, милиция. Тут, напевно, тоже даже много вопросов. Ваша думка? Очень много вопросов, конечно, по прокуратуре, потому что Махницкий, я так понимаю, также далек от личного состава, от характеристик личного состава прокуратуры, так как он из адвокатуры вышел, в прокуратуре работал давным-давно. И э, фактическим руководителем прокуратуры является э, Голомша Николай. И тут, конечно, есть вопросы. Он вроде бы должен знать всех. Но как тогда оправдать, например, назначение на должность заместителя прокурора Киева? человека, который состоит там в кумовских отношениях с пшонкой, который является зятем предыдущего генпрокурора, который замешан опять-таки в не очень приятных скандалах. То есть вопросов к прокуратуре очень много. И Голомша должен понимать, что время немножко другое, что такие одиозные назначения... Э на них реакция будет, как реакция была недавно в Светошинской прокуратуре, куда пришли 15 человек с битами и прокурора побили. То есть это не метод, но... В наших условиях це, естественно. це. не зрозуміло, що є адекватною відповідь і правда. Але ж, тим не менше, про пана Махницького хочеться згадати. Нібито він віддав наказ поновити старі та відкрити нові справи на мера Львова Садового. Це є інформацію порталу «Західнет». Це старі рахунки. Вам щось відомо про цю історію? Ну, то, що отношення свободи вообще, як ни странно. Во Львові з місцевою інтелігенцією, наприклад, вони були крайні натягнуті, в тому числі і з садовим, це факт. І я не знаю деталі цього діла, але не виключаю, що там будуть проблеми. Давайте ще економічного блоку торкнемося. А, найбільш гучним стало призначення нового керманича Чорноморнафтогазу Валерія Ясюка, причетного до закупівлі скандальних вишок Бойка. А, як тут відбуваються справи? Як ви оцінюєте роботу в цій царині? К сожалению, я не являюсь экспертом в этой области, поэтому... Тоді, буквально на останок хочется очень быстро и вас почути. Алгоритм, предназначенный даже чиновникам, каким он может быть в идеале? В идеале прежде всего анализ имущественного состояния чиновника. Причем этот анализ должен включать ближайшую родню, то есть очень подробное исследование финансовое. Це важливо, я думаю, що пильно додивлятися до тих людей, які будуть да. допомагати нам розбудовувати нашу країну, сьогодні напрочуд важливо. Во-вторых, ні, я вам хочу додати знання англійського язика. Прекрасна І Живеть мене хоча б кубик Рубіка складувати. Дякую вам, пані Станіслава. Сподіваюся, що загальний розвиток також врахують. Дякую. Дякую.